Помогите найти поломку в автомобиле, стук в двигателе. Друзья, этот вопрос задал подписчик моего канала. Зовут его Виталий Соболев. Вот он пишет вопрос. Доброго дня. У меня Passat B5 Plus 1.9 TDI. Пару месяцев назад что-то застучало в двигателе. Приехал в сервис. Оставил машину, послушали весь двигатель. Не нашли, откуда стук. Стук постоянный, что на холодную, что на горячую. Даешь газ, стук усиливается. Подскажи, в чем может быть проблема? Заранее спасибо. Причин стука в двигателе может быть множество. Это может стучать цилиндропоршневая группа. Может быть изношены шатуны кривошипно-шатунного механизма, а вернее вкладыши шатунов, они дают стук. Может стучать изношенный газораспределительный механизм. Может стук давать ременная передача, то есть ремень ГРМ, где-то может натяжные ролики, либо помпа, чисто теоретически, может тоже давать стук, тем более вы говорите, что добавляя газа, стук этот увеличивается и стучит и на холодную, и на горячую. Причин стука в двигателе на самом деле может быть множество. Желательно бы съездить на несколько автосервисов и использовать стетоскоп и послушать, в каком именно месте стучит в двигателе. Также посоветовал бы вам считать ошибки с электронного блока управления, если вы этого не делали, и посмотреть, какие ошибки, возможно, есть на вашем автомобиле. Уважаемые посетители канала, кто сталкивался с данной проблемой, напишите, пожалуйста, в комментариях, что было конкретно в вашем случае, что стучало в подкапотном пространстве и как вы решали вопрос. Также задавайте ваши вопросы в комментариях. Очень часто мои видеоролики помогают людям реально найти проблему. Были случаи, когда точную причину поломку называл либо я, либо подписчики и пользователи моего канала в комментариях под видео. Поэтому перед тем, как написать о поломке вашего автомобиля в комментариях, опишите, пожалуйста, вашу проблему подробно.